Всем привет, ребята! И я иду на свой кружок ровно в 5 часов. Покажу и расскажу одну идейку для моего видео. То, что мы будем снимать в следующем видеоролике. О, что? Что это такое? Ребят, мне что-то страшно. Ребят, вы это видите? Ребят, на машину упало дерево. Да ладно. Ребят. Да ладно, дерево на машину упало. Не понял, что-то это мне стрёмно стало. Просто Нексию раздавило. Не знаю, там мятины есть, нет? Повезло машине, там мятин почти нету. Вот, ребята, обломы. Капец! Это жестко. Ребят, за это лайк, подписка и колокольчик. Вы, ребят, разве вы это еще увидите? Это жестко. Просто Нексию раздавило. Жалко машинку. Ребят, смотрите, что ой-ой, кажется, ветер мощно становится. Жестко. Ребят, вы это видите? Просто сейчас приближу и покажу один анонс. Вот видите? Здесь вылез шел. Вот здесь вот. Так что, ребят, никогда не выходите в такую погоду на улицу, когда идет очень сильный ветер. Есть шанс, что на вас может упасть любое дерево или любая ветка. О-во-во-во-во! Дерево сейчас сломается! Ребят, у меня чуть дерево не упало. О, господи, как я испугался. Вот видите? Сильный ветер какой. Ребят. Ну это просто жестко. У нас еще никогда такого не было. Просто смотрите, ребят. Нексию просто смяло. Да, там мятина, кажется, есть. Да, там мятина. Довольно жесткая Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, не пишите комментарии. Вот это реально жестко. Просто раздавила машину. Мне этого не верится. Сейчас я покажу еще. Кажется, у нас еще люди пришли поснимать. Вы тоже снимать? Вы видели, как это упало? Нет. Я тоже не видел. Я просто выхожу из этой и смотрю, передо мной куча. Это жестко. Не, ее помяло, и там крышу смяло маленько, блин. Вон, сейчас поближе покажу. Если вы увидите... А ты иди ко мне. Вот, ребят, это жестко. Все, ребят, если вам понравился этот видеоролик, вообще совсем другой, что это. Ставим лайк, подписываемся на мой канал, оставляем комментарии. Всем пока-пока. Новое видео сегодня 10.